Представь, как ты стоишь на поле первый раз, вдыхая эти замечательные запахи цветов. Всю эту летнюю полуденную влагу. Воздух настолько чистый и легкий, что на тебя перестает действовать гравитация. И ты, словно следуя этому тонкому полевому запаху, медленно начинаешь подниматься вверх. Тебя поднимает своими потоками теплый воздух, идущий от согретой земли. Очень плавно и медленно. Еще секунду назад твои ноги стояли на ней, на этой теплой земле. А сейчас ты словно одуванчик, подхваченный ветром, объятый всеми запахами этого бескрайнего поля, медленно, кружась, поднимаешься все выше и выше. Ты видишь эти нежные краски, уходящие в горизонт. Ты полностью расслаблен. И с каждым метром вверх ты еще больше расслабляешься. Ты смотришь на свои руки и понимаешь, что твои границы начинают растворяться. Потому что так желаешь ты, это твое желание. Ты растворяешься и превращаешься в большую белоснежную шапку из облаков, как большое белоснежное облако. Ощущая свой объем и легкость, ты начинаешь менять форму этого облака по своему желанию, так, как ты того хочешь. То ты как парусник, который плывет по небу в этих бескрайних просторах. То ты обретаешь форму птицы, которая медленно парит в пространстве, наполняя себя потоками теплоты, идущих от солнца. Так свободно и так хорошо. Но вот в какой-то момент на всем этом состоянии становится очень прохладно. И ты видишь, как над тобой появляется маленькая капля,
которая медленно начинает притягиваться землей. Опускаясь вниз, она на своем пути захватывает и увлекает все маленькие пылинки из кристально чистой влаги. И через несколько мгновений все облако начинает медленно стремиться к земле миллионами кристаллов свежих чистых капель. Они словно обнимают собой, опускаясь на землю, все поле, над которым ты только что парил. Капля за каплей, падая на землю, каждая капля нежно встречается с каждой травинкой, с каждой пылинкой. И тут же жадностью впитывается, поглощаясь ими. Все поле разнотравья, цветов, начинает в этот момент наполняться тобой. Ведь каждая травинка и каждый цветок сейчас поглощают тебя, напитываются тобой. И ты становишься частью этого бескрайнего поля. Все более и более насыщенные запахи окутывают это поле. Каждый раз насыщаю все больше и больше. Через время начинает сходить солнце и вновь согревает землю. Первыми лучами, с первым прикосновением ты легко и нежно начинаешь испаряться вместе со всеми запахами. Ты начинаешь, поднимаясь, вновь окутывать все это поле собой. Воздух насыщен тобой. Воздух насыщен твоим растворенным существом. Поле насыщено тобой, но оно еще хранит твою влагу. И тебе так хочется делиться всем этим. Хочется, чтобы тебя вдыхали, на тебя смотрели, тобой любовались. В этом желании ты видишь, как по полю идет человек. Ты словно в охапку собираешь самые лучшие запахи трав, самые лучшие ароматы цветов, все самое чистое, свежее. И в порыве устремляешься ему навстречу. Для того, чтобы одарить этим состоянием, этой радостью всего этого человека, напитать. И когда он в какой-то момент вдыхает весь этот букет ароматов, ты видишь, что это ты. Ты видишь, как
ты делаешь первый вдох на этом поле. И ты становишься его первым вдохом.